Поясняю за агент чихания на солнце. Это когда вы выходите из темного помещения на улицу, смотрите на яркое солнце и хотите чихнуть. Чихаете. Писал про это еще Аристотель 1000 лет назад и говорил: яркое солнце, вам жарко, у вас пот в носу, и вы хотите чихнуть, чтобы от него избавиться. Логично, но не совсем правда. По-научному это называется аутосомно-доминантный синдром навязчивых гелиортомических вспышек. Сложно. Второй, более научный, более популярный способ объяснения этому всему – это тройничный нерв. Он, как бы, грубо говоря, связывает ваши глаза, ваш нос и ваш рот. Когда вы смотрите на солнце, ваш участок нерва около глаза перенапрягается, отдает этот перенапряг участку около носа, он чешется, и вы чихаете. Вот. Этот синдром примерно встречается у 25% населения, точнее 18-25%.